01.09.2020. Отправка город Мурманск. Каменокомплект Роме 30 с очагом EFP-30. Портал Темный Дуб. Сейчас закажем обрешетку и отправим компании ПЭК. Отправка осуществляется компанией ООО «Гранд Камин», город Москва. Сейчас закажем еще дополнительную упаковку и отправим компании ПЭК. Обрешетку жесткую. Обязательно жесткую обрешетку. А где повреждения? Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.